Как говорить, когда в горле будто бы ком? Как улыбаться, когда на душе тоска? Как промолчать, если словом тревожит дом? И как не заплакать от правды из-под тяжка? Как же решиться, когда перед шагом страх? Как не бояться до боли в груди перемен? Почему спешишь потеряться, когда нашла? Почему убегаешь прочь от любящих стен? Как не надумывать, если не суждено? Как научиться же, черт возьми, отпускать? Как принимать свои силы, как то, что дано? Как все погрешности данностью принимать? Как разлюбить, если сердце лишь им горит? Как не кричать, если рвется на части душа? Хочется счастья от сердца, что обломался, а хочется в нем раствориться или дыша. Но ты как не любить, если мысли только о нем? Как притворяться? Ведь видно, наверняка. Как говорить, когда в горле будто бы ком? И как улыбаться, когда на душе ком?